На, на війні половина хлопців розмовляють русською мовою. але вони настільки героїчні поступки завершають на війні, захищають Україну. Я тримався на скільки мог, коли він этот, давав газ і трос виривався з руки. Журналісти э, знімали на камеру, Оператор з камери повернувся до мене і почала я в кузові ж, лежу, весь в грязі, в крові такі. Он меня снимает, поднял руку, 30-я бригада. Я упал, потерял, наверное, сознание. Я попал в грудни 22-го. Пришла команда, 30-ю бригаду набирали хлопцев, и командир зашел до нас, сказал, есть 30-ю бригаду, идет на бир. Кто хочет, может, этот, ну, запишу, я запишу. И мы приеднались до них в Херсоне. Мы зашли на э, звільнену территорию. Это был жах. Разбитые села, люди много горя побачили. Мы в Херсоне две-три недели побывали, потом пришла команда и нас отправили на Донбас. Район Бахмута Ой, На той час э, Такі інтенсивні були бойові дії. Там ж, кожного дня днем, ночі вони йшли, йшли, наступали. Один штурм відбили, другий, третій. Вони волною йшли, йшли, йшли. І це продовжувалося до ночі, потім затіше, і знову значит, почався штурм. То справа, то слева, то вони в лоб почали, які смертники. прям в лоб идут и идут. В черных одеждах вагнеровцы. Хлопцы были выснажены, и ни у кого нема ни воды, ни, ничего нема. Я вспомнил, что у меня в, рюкзаке должно быть, что-то должно быть. Я заложил в рюкзак, а там сухое мясо Мне еще из дома передавали. Каждому по кусочку мяса раздал, оно настолько утоляет эту жажду, этот голод, хлопцы такие счастливые сразу. Двое суток там, на три... потом начали нас минометами обстреливать. Пришла команда отступать, уходить на новые позиции, начали. Ну, мы начали уходить. Часть хлопцев подъехал в БТР, хлопцы за... сели на него. Там второй БТР подъехал, начал забирать. Я уже бежал последний, уже все на, на БТР сели, а я еще смотрю, водитель, механик, пока рукой машет быстрее, быстрее, а идет минометный обстрелу, вот так кругом взрывается. И в этот момент у меня под ногами взорвалась мина взорвалась, меня подбросила, зарево такое, красное зарево, в него провалился и упал. Не знаю, потом лежал, поднимаю голову, смотрю, этот БТР уезжает. Не можно было чекать. Водитель увидел, что меня убило, ну, прямо под ногами взорвалась и, и начал рушить. Я поднялся, поднимаюсь, смотрю, вин рушит, и мимо меня этот за ним трос. Тянется трос, тут же сообразил, что уже все, уже э, зашли на наши позиции. Ну, они идут, обстреливают. Думаю, оставаться нельзя, они уезжают, аж разные мысли. Я за этот трос схватился. Он как рванул меня, я аж взлетел. И за тросом он вдоль посадки. БТР погнал вдоль посадки, чтобы его меньше видно было. Я не знаю, откуда сила была. Уже у меня на, на левой руке еще турникет стоял. У меня было меня еще в плечо. Ну, я так считал, где-то километра полтора, может. Потому что ну, вдоль посадки, посадки 400-300-400 метров. А потом он вдоль посадки меня по земле упало, вот это. Потом он вылетел на асфальт. И по асфальту пошел уже, пошел с, с оврага туда в яр, спустился и поднимался уже на гору. Потом я тримался, скільки мог. Когда он этот, давал газ, давал газ, и трос вырывался из руки. Внизу, когда я распустился и начал подъем, там стоял этот блокпост еще стоял, ну, сами бетонные ограждения. Меня еще трошки зацепило за ногу на поворотах, и он пошел на гору. Он газу начинает набирать скорость, и у меня трос вырывается, вырывается, и смотрю, уже крюк идет, думаю на трассу, думаю сейчас зацепит меня, и я трос выкинул в сторону, укинул, а сам покатился, встал, смотрю Беттер уезжает, это же такой маленький, посмотрел на ногу, а у меня кровь течет, я схватился за, за рану, думаю надо идти, тримаю рукой начал идти и вспоминаю думаю надо турникет поставить у меня на плече турникет был и ковыляю за бетером иду тут не знаю Виткеля, вылетел джип мимо меня пролетел я я таки увидел что он прошел только поднял руку а он остановился дал заднюю скорость подъехал одним руком перевалился в кузов, и Вин пошел за бетером. На пахурбе журналисты снимали на камеру, и оператор с камерой повернулся ко мне и начал, а я в кузове лежу, весь в грязи, в крови такие. Он меня снимает, а я увидел, что меня снимают, я поднял руку, тридцатая бригада. Я упал, потерял, наверное, сознание. И хлопцы меня на это, пункт эвакуации завезли. Тут же они меня, уже медики подбежали, начали что-то колоть там. Лечился долго. Лежал в госпитале, ВЛК прошел. Мне ВЛК дало обмеженно-придатный вернулся к себе в часть, дали еще направление на МСЭК идти, там что группу дадут, то на МСЭК я не стал рапорт писать, подавать документы. И потом командир сказал, раз тебя обмежено дали, тебя уже на, на ноль не пустят, ну, в, свою, давайте, в мобильные группы. И меня перевели потом в мобильные группы. Вырос не я, я, меня полностью звернили и уже как бы, я гражданский стал. По возрасту меня тот же день звільнили с армии. Ну, не мой, не имеют права тримати. Прошел уже комиссию, теперь дали мне третью группу по инвалидности. Документы я подал, оформили пенсию. Медаль это участник боевых действий, а другая медаль это за тяжелое ранения, втрата в жертва крови. Это аналог американского, пурпурное сердца». Ну, семья – это очень важная поддержка семьи. И ты знаешь, ты чувствуешь, заради кого ты на войне. Завжди ты помнишь, что ты должен повернуться. Ты должен повернуться.